Как я устал от этих лайфхаков. Короче, лови реально действующий совет. Что у нас есть? Вот такая вот комната. Здесь куча бардака и куча вещей. Погнали, показываю. Первым делом включаем свет. Аналоги на ВБ, ну, примерно 3-4 тысячи стоит. Про вот эту сеточку не забывайте. Далее выключаем весь потолочный свет. Он нам нафиг не нужен. Оп, хотя бы так нас видно. Поехали. Берем вот такой штативчик. Ну, косарь максимум. Вообще любой можно сделать. Включаем свет. Панелька тоже полторышку. Далее идем к свету. Ставим телефончик. Опускаем экспозицию. И все, вуаля, у нас картиночка готова. Только не говори, что у тебя негде снимать. Главное, это идея и сценарий.